Сегодня красивый Чероки к нам на пересвет. Заменим ксеноновые лампы на лампы LED. Итак, сделаем замер. Настроено правильно, но мало. Разбор. Вот эту лампу мы снимем и заменим на LED. Все отмываем. Здесь у нас сравнение: слева ксеноновая, справа уже LED лампа. Итак, установили, ошибок нет и красивый, ровный, насыщенный свет. Ну и, конечно, внешний вид преобразился, свет стал более белым. И финальный замер. Итак, 18,2. Килолюкса. Пересвечиваем каждый день.